Они тут прикольнее. Ну, як подойдем? Смотри, как эти ветки. Падай, давай. Почти упал. Я сказал, немножко хиленькие, она не выдержит. Она вообще ничего не выдержит. Ну, я знаю. Она будет как обычный костры, а тут она вот сейчас... На самом интересном моменте трава горит. И чё? Смотри, твоя кепка. А можешь полузать? Ольга Андреевна писали, О, блядь! Смотри, сейчас огромный пойдет. она не выдержит. Все, вот, и осталось быстро. Я осталось, смотри, вот видишь огромный, да? 9, 8, 6, 5, 4, Смотри, у меня на камере красивее. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 9, 3, 2, 1, 0. И нормально стоять. Осталась только одна веточка. Бедная веточка.